на автостанции китайцы видели. здравствуйте. Привет, как ваше настроение? Лучше всех. Это хорошо. А ваша как? Очень хорошая. Очень хорошая. Это прекрасно. А вы откуда? Из России. А вы <сх> это ответ ни о чем. Честно. Россия самая большая страна на планете. Ну как? Ну, а, разв... Тула. О, город, герой, Белгород. Тула город. -город -го... да. Тула. Город герой. Да. Точно? Да. Вы точно знаете? Да, Тула город герой. Молодцы. Молодцы девочки. Твои... Потому что, знаете, некоторые жители некоторых наших городов, э, даже вот в 21 веке не владеют подобной информацией, представляете? Нет, нет, Тула город герой это я знаю точно. За что дали такое высокое звание городу Тула? А куда же вы делись? Все? Это все, что вы знаете, очевидно. Очевидно. Ё, твою мать, красотища какая. Ну, где-то так было, да? Я, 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 убили. Опа, залужный, нахуй, или Валерий Федорович, собственной персоной, да. Да ну нахуй. Ну, а ты думал. Слава России, ёпта. Ёпта. Вот то, что ёпта. Вот то, что ёпта. В составе американской, в составе американской армии. армии. Молодец, хорошо мыслишь. Слава России Слава в составе в американской армии. армии. Молодец. А вы читали, молодец, Попова. молодец. Право. Ты правильно? Что по поводу административного права? Ты да, юрист? Да да да. да. Ты... Львания, Попова. ты юрист? Да. Скажи мне, пожалуйста, ты на каком курсе учишься юрист? Украина это не легитимная страна. Я сразу же, говорю. А СССР легитимная страна? СССР? Да. А, ну смотря с какой точки зрения посмотреть? С любой я... точки зрения. Нет. Является, евро, я, является, я, является я, ли Россия я, наследником э, СССР? Да, потому что она приняла... Россия готовые. является, наследником, Там, вы, блядь, Россия является вы, блядь. наследником нелегитимной страны? Насколько соответствует э, международному ну, смотри, праву смотри, и внутреннему смотри, праву смотри, России э, легитимность смотри. современной России, если она наследник а. нелегитимной страны? Так, подожди, сейчас придется на то, который лучше меня разбирается в этом. Продвинутый пользователь. Пользователь чего, а, России? Да. Продвинутый пользователь России? А? Ну, смотри, короче... А он Россией пла пользуется платно или э, по любви? Как, э, как у него любовь с Россией? По любви. По любви, да? Бесплатно? развалили страну, ввели Российскую империю. А в составе Российской империи была и Украина. И, и Советский Союз, и наверное, ну, был, да? И смотри, получается, получается. Э, ну, Советский Союз был. Была Советский Союз был нелегитимным, правильно? Да. Потому ну, что он развалил Российскую империю. И вообще Россия является на самом деле наследницей Союза. Ничего подобного. Потому, что все, плани... Официальные плани... Лица, все официальные плани... лица, всеофициальные плани... лица Карима! России. Давай, давай, разъебывай! Скажи, что. Это... Вопрос. Вопрос. Давай. <с> давай. Вот он знаток вообще истории. Его зовут Каримат. Его, у него фамилия Тарима, а раньше была Его зовут Нариман. Как его зовут? Нариман. Тогда подвигайся, я буду разговаривать с этим вот Карематом. Двигайся, двигайся со стульчика, двигайся. Ну что ты завис, двигайся со стульчика, будем разбираться с Карематами. Со стульчика, говорю, подвинься. Завис. Учебник скурил. Растерялся калимат. <laughs> У них историю России знают карематы Ну так, друзья. Ну ты ответишь или нет? Калимат! <laughs> Белочка весела Пока цей калимат видвисая, я э, дуже вам, пані уля дякую за то, что доеднуетесь до сбору наших и Для наших вояків дякую, пані Оля. дякую. Дякую. Так, до речи, ладно, каремат, я бачу, что каремат завис. Каремат, на жаль, завис, тому я вам расповим трохи, да. Японский городовой. Кутузов. Ты. ты, ты молчишь-то, Кутузов? Кутузов не захотел с нами разговаривать, представляете? С вами, вами разговор. почему мы уже здоровались, да? Ну, как будто бы да. Не помню. В... Ну, лучшему. Ну, здравствуйте. В... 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 Врать не стану, не помню. Как у вас настроение? На настроение боевое. Вы откуда? С Карелии. Карелия. Что-то, да, что-то начинаю припоминать. Мы с вами, по-моему, беседовали о, о... о... городе м... Кёнигсберг или Калининград, да? Ну нет. Петрозаводск. Петрозаводск, все Нет, ну это, по-моему, вы из Петрозаводска. А беседовали мы с вами о Кёнигсберге, по-моему. Это пиво. Не, пиво это Карлсберг. Будете рассказывать, же пиво не знаю, что ли. Так, стоп. Вот, у меня И, вот, видите, я есть. Я что-то не знаю, или я а Кёнигсберг – это город, в котором родился старик Эммануил. Вы когда-нибудь обедали с Эммануилом или завтракали? Нет, к счастью. Почему нет? Это очень уважаемый старик, я вам должен сказать. Я вот на, на медне на завтраке со стариком Эммануилом обсуждал вопрос бытия Божьего и доказательств такового. Знаете, он мне говорит. Он мне говорит Воля ваша, профессор. Э -э оно может и умно, но уж больно заумно. Над вами насмехаться будут, потешаться. Ну, я был прав насчет есть Кёнигсберг. Да, ну я не знал. Я знаю Крэнин, а Кёнигсберг не знаю такого пива. Или Крэнинбаум, как-то, не помню, как он там называется. Я... Теперь, ну, будете знать, как получается. а ну покажите, сомневаюсь я что-то. Блин, ладно. Пум-пум-пум. Завидно -пум -пум. да, будет. Ну ладно, я прочитать не могу, но этикетку я э, смогу опознать. Поищу обязательно, буду знать, буду знать. Причем... Почему почитать не смогу? но ну, размыто очень. Сильно, да? Ну, не Берг, С, Берг, Гсберг, да, ну, похоже, похоже, похоже. короче, К, э О, а там две, палочки. две точечки вот этих вот, да? Прикольно, не знал, не знал, честно. А я сам не пью и почему-то знаю. Ну, я же вот тоже по псиколу пью, я же вам показывал. Кока-колу. Ну, неважно, это одно и то же. Американское. Ну, это разные вещи. Вот это все американское, знаете ли. Трофейная, так сказать. Задорого взяли, получается? Нет, нет, нет. Трофейная. Склад. Mm -hmm. мара ма мародернули склад. В Харьковской области. И решили отметить. Куда что убежал-то? Я тебя хотел в армию пригласить. Где Курьерской. курьерская Арку Талининград Мы остались с тобою после пьяной погони. Дурачок. Если дурачок. она дурачок. мне достигнет. Что ты так загорелся? Это хорошая песня, а ты вот это вот подгораешь. Да. мог бы песня быть, хорошая, мог дурачок. быть повежливее. Но спой получше. Не хрюкай, я, не я, хрюкай, я, же не, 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 ж... не, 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 против. Спой получше.